Здарова всем сегодня я вам покажу фокус. Вот он очень эффектный. Смотрите, запоминайте карту. Я даю карту зрителя. Ну, у меня нет зрителя, так что я запоминаю ее. Сейчас Пукова. Итак, я ложу, ложу ее ей ладонь. Беру ее и делаю, ну, не делаю, а, ну, посмотрите, нету никаких брейков, не Итак, я сейчас найду вашу карту. Вот ваша карта. Нет? Не, ну вы посмотрите, вот ваша карта. Посмотрите. А это ваша карта. Смотрите. Видите? Ваша карта. Итак, сейчас будет обучение этого окса.

извините. Блин, извините. Я не против. Запоминаем карту, король пика. Вложим ее под низ. Итак. Перекладываем. Итак. Вот я знаю. В этой серии я вам покажу обучение этого факса. Прямо сейчас. Включите. Вот это ваше. Нельзя знать. Не, ну вот, вот это и ваша карта, да? Не, ну смотрите. Идёт. Король Пика. Итак, я вам сейчас научу этого фокуса. И, значит, без Итак, мы обучение фокуса о что мы запоминаем первые, остальные две карты. Например, видите, девятка в тесте. Нам нужно ее запомнить. Берете карту. Взяли эту карту, запомнили ее. Сейчас сюда. Там у нас девятка хлеб, да? Мы перемешиваем это. И вот ищем девятка креста. Вот. Тогда, когда мы увидели девятку кресты, мы делаем вот так. Видите? Мы берем эту карту и под не Незаметно. И вот берем две карты в одну ино. Видите? Вот ваша карта. А мы берем и тут две карты. Вот ваша карта. Они говорят, типа, нет. А я говорю, как это нет? Ну, смотрите. Вот, я сам вам говорю, вот это ваша карта. Я ее положил. Вот вот это ваша карта. И тут там у нас получается э, э, карта с битвами. Ну, не знаю. Пока. Не ставьте лайки.